Ну, посмотрим, можно ее вообще реально применить и как его реально применить. В вот 99% случаев, ну, конечно, идеальная вариант, это когда я вот стою где-нибудь вот здесь, например, такой проблем, конечно, конечно он успеет. не успеет развернуться, не ударит, я его брошу раньше, правильно? И, и ударит. Но так как, к сожалению, как правило, он успеет повернуться, я где-то здесь оказываю, то он вполне может ударить меня рукой в голову. В общем-то, он это, скорее всего, сделает. Более того, у меня две руки заняты, у него одна свобода. То есть глупо ему меня не ударить, правильно? Даже если я выведу его из равновесия, к примеру, все равно он может мне ударить, накрыть кулаком. А если там костет или, допустим, даже хотя бы авторучка, она может войти в ухо или в шею. что нужно делать для того, чтобы этого не произошло? Упражнение первое. Прямой в голову. То есть используйте свою руку. Это точка опоры, его кисть. Удар. Я поднял рог, локоть. лопать. Использую это движение сверху. Закрываюсь. Все, я уже подойду. Хоп. Хоп. Попробуйте.